Ребята, ну я видел мотоциклы, но вот такой мотоцикл я не видел. А вы тем более не видели. Реально. Как тебе хочется? Вот Да ты чё, братан, это вообще, найдет, и это реально вообще, да. что это? Обалдеть. Петя, игрушка твоя вот сзади висит. Реально. Вот это аппарат. Просто так сказал, что приедет с собой.